11 ноября в Пятигорске во дворе музея Дома Алябьева зажгли костер. У живого огня греются, читают стихи и поют песни поклонники поэтического дара Марины Цветаевой. Таким образом, они присоединяются к международной акции «Цветаевский костер». Эта традиция зародилась 8 октября 1986 года, в день рождения Марины. К этому времени интерес к забытой после революции поэтессе стал пробуждаться, но власти не разрешали устраивать публичные мероприятия. Тогда почитатели таланта Цветаевой разожгли костер и стали читать стихи прямо на берегу реки в Тарусе, где прошло ее детство. Искры этого пламени разлетелись по 60 странам мира. Праздник обычно отмечают осенью. Пятигорск принял эстафету у немецкого города Людвигсбурга. Цветаева ушла из жизни 70 лет назад. Сегодня желающие прочесть стихи в память о поэтессе выстроились в очередь. ГУЛАГа черные крыла, насилия мрачная лавина. Былинкой в этом море зла была Цветаева Марина. Черед настал, запело слово. Умы проснулись наконец. Раскаяние людских сердец взывает о прощении снова. Дожди в Елабуге идут, и озаряются потемки, то благодарные потомки костры цветаевские жгут. В последние годы интерес к поэтам Серебряного века, к ним относилась и Цветаева, заметно возрос. Им удавалось передавать все чувства через богатую культуру русского языка, считает поэт Умар Яричев из Чеченской Республики. А вот те поэты, которые мы сейчас упомянули, Серебряного века, Мандельштам, Цветаев, Бальмонт, Волошин, я думаю, это в них сидела русская культура и культура русского языка, которую убить не могли ни палачи, ни цари, ни убийцы, никто. Послушать стихи Марины Цветаевой можно было в выставочном зале музея, где продолжился вечер. Судьбу своему творчеству поэтесса предсказала еще в 1913-м в следующих строках. «Разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет, моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед». НТД, Пятигорск, Россия.